Вибухи в тилу загарбників у Рязані під ударом дронів міг опинитись місцевий НПЗ. На його території фіксують пожежу. На Курщині 16 тисяч осіб залишились без світла. Гучно було й у тимчасово окупованому Криму. Усі подробиці просто зараз. Підпишіться на фабрику новин і до справи. У ніч проти 20 листопада тил загарбників здригався від вибухів. Про атаку безпілотників та роботу ворожої протиповітряної оборони одразу в кількох регіонах країни-агресорки, а також на тимчасово окупованих територіях України, повідомив Петро Андрющенко, керівник центру вивчення окупації. За його словами, ППО противника намагалась влучити у цілі у Воронезькій області, Рязанській, Білгородській, Тульській, Брянській Липецькій Тамбовській області та тимчасово окупованому українському Криму за спостереженням основним пунктом призначення була рязань, де у підсумку чисельні ураження, написав Андрющенко. І справді найгучніше цієї ночі було саме в Рязані. За повідомленням очевидців та ворожих телеграм-каналів у місті пролунало щонайменше 10 вибухів. Після них у місті спалахнула пожежа. Осередок займання за спостереженнями був у районі Рязанського нафтопереробного заводу. Незалежні сигнатури NASA Firms підтверджують, пожежа справді виникла саме на території НПЗ. Наліт визнала і російська місцева влада. Втім, губернатор Рязанської області Павло Малков видав, що причиною загоряння на території промислового підприємства стало нібито падіння уламків і додав, що ті уламки, начебто, падали в кількох районах міста, але мовляв, без серйозних пошкоджень. Тим часом транспортний рух у місті обмежено, офіційно це пояснюють ліквідацією наслідків. Рязанський нафтопереробний завод одне з найбільших підприємств в Росії у цій сфері. Його річна потужність близько 17 мільйонів тонн нафти. І вже восьма атака на цей об'єкт від початку цього року. Повідомляє медіаресурс Астра. А у Курській області, за інформацією російських змі, 16 тисяч осіб залишились без електропостачання після ударів безпілотників. Губернатор регіону Олександр Хінштейн поскаржився на атаки по електропідстанціях у прикордонних районах. Електрика зникла у Глушківському, Рильському та Коренівському районах. Тривожно було і у тимчасово окупованому українському Криму. Телеграм-канал Кримський Вітер пише, що після півночі у Керчі мешканці чули вибухи. Окрім того, цей же канал повідомляє про розвіддані щодо системи оборони зі східного напрямку головної нафтобази Чорноморського флоту Росії в Інкермані. За їхніми словами, довкола об'єкта споруджено бетонні доти, капоніри з технікою під маскувальними сітками, а також окопи та вогневі точки. Наші розвідники зафіксували усі обладнані об'єкти на східній стороні нафтобази. При цьому охорону нафтобази здійснює варта. Вартові розміщені на вежах і на постах. Обхід периметра здійснюється кілька разів на добу. Графік уточнюється. Пишуть там друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Є повідомлення про те, що на Крим летіли Нептуни. Там працювало вороже ППО, і кажуть, що мінус один, зокрема, Росіяни самі збили свій суд. 35-й, як ви вважаєте, що було знову ж таки цілі на ваш погляд, і як ви проаналізували цю атаку? Ну, Нептун саме оптимальне самооптимально працювати по крим. Ну, ваша крилата ракета за ході з моря, ми несколько раз з вами об этом говорили. То есть оптимально крилатими ракетами працювати під тим цілям, на, на которые можна зайти со стороны. Кстати, по тому же Новоросійському. оптимально вот как раз с моря на предельно малой высоте заходить, тем более Нептун это может делать, он может там стелиться у воды практически. Естественно, при выполнении задачи по уничтожению российских военных объектов в Крыму, на россияне поднимают в том числе авиацию против крылатых ракет. Против беспилотников, в том числе, ну, против беспилотников они в основном поднимают вертушки, а вот против крылатой ракеты поднимают Су-35 на перехват. Причем не всегда одни только крылатые ракеты идут, имеется в виду беспилотники ударные, у нас в основном используются еще и обманки беспилотники, плюс у нас есть ракета EDM-160, отличнейшая ракета постановщица помех, так называют, Тут идет ракета, у нее дальность там под 500 километров, крылатая ракета она заходит, допустим, на какую-то на какую-то площадь и включается механизм постановки помех. Она начинает тушить, ну по возможности, там есть определенные рыбовские механизмы, тушить локаторы противника. Плюс не дает возможности определить в режиме свой чужой самолет или цель какую. То есть это практически, ну есть еще раз повторюсь, там много разных механизмов, как это сделать, они все используются и вот когда когда прикрывает такими ракетами либо такими системами РЭП на беспилотниках у нас уже и беспилотники есть постановщики постановщики по мер. тогда у россияне начинают сбивать и свои цели в том числе то есть они сбили Су-35 как подумал что это крылатая ракета по скорости по крайней мере они примерно одинаковые когда истребители догоняют крылатую ракету или идет в переднюю полусферу Собянін звітував про те, що дрони атакували, і, і атако, Москву. Так, трохи затримка з інтернетом. Роман Григоровичу Собянін звітував про те, що дрони атакували і Москву, там також працювало ППО. Ну, більше якихось деталей немає. Судячи з усього, тоді я, напевно, думаю, що ви б сказали, що безпілотники нікуди відправили. правила. Ну, це так, на утилізацію називається. Ну от смысл московського ПВО грубить безпілотники, вообще не розумію. Ми мільярди разів об этом говорили. В прошлом году безпілотники на Москву надо отправлять. Когда у них плотности в Москве ПВО не было, мы тогда криком кричали, что вы делаете, веером куда-то отправляют беспилотники, куда попало, кроме как в направлении, вспоминайте, наша фраза, в крайне пуганных идиотов, Москва была полностью открыта, надо было работать. Не дала эта миндическая, израильская мешпуха, которая пробралась в нашу власть, не дала выполнять такого рода задачи. Тут еще большой вопрос к нашим генералам, которые исполняли эти, эти приказы незаконные, то есть, тем более не просто незаконные, это а диверсионные, как минимум. То есть надо было работать беспилотниками по Москве в прошлом году. А в этом году они, конечно, за год, они не только, кстати, Москву, они еще и нефтеперерабатывающие заводы вот за полгода закрыли радмидными сетками и кевларами, создали определенную систему безопасности. А Москву в 3-4 слоя ПВО закрыли. Какие туда беспилотники? То не беспилотники, не крылатые ракеты не дойдут. И зачем их полить об московскую ПВО? В Москву могут дойти только баллистические ракеты. Вот хорошо показали работу Атакамсы по Воронежскому полигону. Россияне С-400 их не сбили. Штатная работа, штатные разрывы в 800 метров по высоте. И кассетных боеприпасов Атакамс кассетные М-39А1 с дальностью 300 километров. И накрыли полигон российский. То есть уже с боеприпасами так называемый. Вот так же самое, с такой же самой целью надо было на Москву отправлять баллистику, но ее нет. Вот это, вот это основная проблема. У нас нет баллистики. Вот эта вся эта зеленая шушера израильская, она сделала все, чтобы у нас ее не было. Уже еще раз, третий раз повторюсь. А просто сжечь беспилотники на Москву, показать, что мы тоже хотим на Москву полетать. Ну так это вопрос, сейчас надо уже поднимать вопрос, а зачем вы угробили несколько сотен тысяч долларов по, по ПВО Московской. Эти беспилотники, которые на Москву отправили, могли бы уйти, допустим, да на тот же Крым или на тот же Новороссийский или на нефтепереработку российскую по, по тылам, там где можно было прорваться. Прорвались через фронтальную ПВО и взяли, сгорели в районе, Москва, в районе Московского ПВО. Ну то есть вот это вот этот, вот этот большой вопрос. Опять же, продолжается такая же самая система уничтожения наших средств поражений, которые могли бы принести серьезный вред по А ключевая цель для нас в Москве, это что? Военные объекты. Дело в том, что Москва, во-первых, Москва является метрополией Российской Федерации, то есть это практически, которая давлеет над своими колониями все республики колонии Москвы. Для нас важно, и Москва на себя э, за, зациклила всю систему государственного управления всей Российской Федерации. Нам э, Российскую Федерацию не надо уничтожать. Нет смысла этого делать. У нас сил, средств для этого нет. Нам надо уничтожить Москву как систему управления всей этой Федерации. И тогда э, республики, федерации, которые забудут за Москву в течение нескольких дней, они уйдут в свободное плавание, развалив Российскую Федерацию российское государство. Вот такой механизм важен, или подход этот важен. В самой Москве бить надо по системам управления, системам принятия решений. Кремль, допустим, базы данных, госуправление и так далее, и тому подобное. То есть надо вырубить этот механизм. Второе, военные объекты в Москве. В Москве и в Подмосковье. 30% высокотехнологической производства российского расположена в Москве и Московской области. Узлы, агрегаты самолетов, ракет, подводных лодок, они как раз производятся в районе Москвы, начинаются, по крайней мере, производства в районе Москвы и Московской области. Ядерные центры Дубна, Подмосковье, там чуть больше сотни километров на север, это, это как раз то же самое направление. Там очень много военных объектов. А еще помимо этого, естественно, как, как потушить, допустим, госуправление. Особенно банковский сектор. Это энергетика. То есть надо вырубить по периметру, вырубить 8 технологических коридоров, что сейчас, кстати, происходит по Рязане, Достали Рязанскую ПЭС, по-моему, 500 киловольтную. Недавно отработали там по Орловской, по Ульяновской. Это как раз вот эти технологические коридоры, которые запитывают Москву на электроэнергию. Плюс надо, конечно, ложить еще и газогенераторы в самой Москве, плюс газопотоки. Ну, то есть газоперетоки. Надо не забывать, вот как подорвали в районе Омска это ответвление транзитного газоснабжения. Также же самое надо работать и по Москве. Восемь технологических коридоров по периметру Москвы. Там есть, там знают, у нас специалисты знают, куда надо бить. Но только бить, опять же, в Москву надо, Би, надо баллистикой. А в Подмосковье можно и работать и крылатыми ракетами, и беспилотниками, только имеется в виду в Подмосковье на дальних поток за пределами боевого радиуса средств поражения ПВО.